Доброго времени суток, дорогие зрители! На этом канале, как всегда, все о нем. И сегодня мы посмотрим, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку на канал, за донаты, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Пусть Вселенная отблагодарит вас. Итак, для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, мы сначала посмотрим на вас. То есть легче определить, кто вы, человек, который смотрит этот канал. И если описание подходит вам, значит и расклад будет полезным для вас. Итак, кто же вы, человек, который смотрит этот канал? Ух ты, у вас в жизни какая-то очень напряженная ситуация присутствует. Возможно, скандал, возможно, военные действия. То есть это было в вашей жизни. Ну, возможно, у кого-то до сих пор еще есть. Вы разочарованы в жизни, вы не знаете, что делать дальше. Вы разочарованы в любви, потому что ситуация не располагает к любви. Вы закрываетесь от мира, от людей, от общения, а нужно наоборот идти в мир, общаться, искать новое наполнение. И шанс наполниться новыми чувствами, вот он вам дает Вселенная. Вот он, Божий Дух, который прилетает для того, чтобы жизнь ваша расцвела. Вы можете вот и новый дом получить, и отдых, и вот такого мужчину, хорошего бизнесмена. Если вы мужчина смотрите, то это вы. Прекрасный бизнесмен, человек стабильный, порядочный, у вас хорошая защита. Вы хороший отец, если у вас есть дети. Человек заботливый, романтичный, прагматичный, хозяйственный. Если вы женщина, то вы находитесь в мужских энергиях. Вот все те качества, которые я перечислила, они все у вас присутствуют. То есть вас сейчас больше интересует процесс зарабатывания денег. Но мешают какие-то кармические ситуации. Вот, какие-то кармические ситуации из прошлого. Возможно, кто-то вас предал. Любимый человек, скорее всего, к которому вы до сих пор еще ощущаете привязку. То есть вы привязаны к этому человеку, несмотря на то, что он вас предал. Вы понимаете, что вам нужно перестраивать свой мозг на что-то другое, но пока еще вы в ступоре. То есть, возможно, вы где-то на каком-то месте и не можете с этого места нигде двигаться. Возможно, спите, возможно, занимаетесь медитациями. То есть жизнь ваша из-за этого человека как бы остановилась. Остановилась для того, чтобы вы могли подумать. Подумать и взять удочку и начать действительно становиться вот этим королем бубновым, то есть человеком, который способен зарабатывать деньги. Ну, скорее всего, вы уже эту удочку держите в руках, потому что карта говорит о том, что вы уже зарабатываете. Пусть это начальная стадия бизнеса, но это может привести вас в первую очередь к самоуважению и к состоянию императрицы, то есть человека, который способен позаботиться о себе, об окружающих. Человека, который выше других находится по состоянию, так сказать, своей психики, души своей. Человек, который творчески развивается. Видите, вот женщина хоть и нарядная, красивая, но она все равно занимается ручным трудом. У нее есть вот вышивание в руках. То есть вы превращаетесь в человека, который сам планирует и выполняет, ставит задачи перед собой, расширяет свои возможности. Изобильный такой человек. И это, как говорится, судьба. Вот это состояние судьбы. Да, возможно, вы немножечко охладели уже ко многому, но это для того делается, чтобы вы освободили место новому. То есть избавиться нужно от этой неприятной ситуации, которая была в вашей жизни, забыть и идти в новое, в новую дорогу. Возможно, для некоторых это рождение даже ребенка или рождение нового предприятия, новых отношений, новой работы. То есть в ваших руках опыт, который позволяет вам идти в новое. Возле вас находится ваш друг. Вот он здесь представлен в образе собаки, который также верный, преданный, любит вас, и он помогает вам, он все время рядом.
у вас есть возможности, но пока что вы не ухватили птицу счастья за хвост, вы пока что еще только примиряетесь. Вот эта тяжелая жизненная ситуация завершается в вашей жизни, да, возможно, очень тяжело. Тяжело быть одному без поддержки, тяжело понимать, что любовь прошла, завяли помидоры. Вот, тяжело понимать, что хочется всего. Душа-то молодая, она всегда молодая, до самой старости. Хочется всего, как в молодости. Хочется наполниться этой энергией. Энергия действительно есть, но вот это тяжелое состояние разбитости, пустоты, нужно его исцелять, вырезать из своей души, вырезать и выкинуть, и забыть об этом. Вот. А у вас еще остался пока холод, но холод этот должен замениться на трезвый расчет. То есть вы сейчас трезво должны подумать, что для вас представляет пользу, и этим и заниматься. И вот она, вторая половина, как говорится. Возможно, она у вас есть, а возможно, если вы мужчина смотрите, то это незамужняя блондинка, так сказать, которая может составить счастье в вашей жизни, очень порядочная и разбирается в деньгах, так сказать, женщина в бизнесе, бизнесменка. А если вы женщина, то это все ваши стороны. То есть у вас сейчас уже поровну мужской и женской энергии в организме, но еще присутствует энергия ума, так сказать, и сообразительности, то есть холодный расчет. Присутствует желание использовать окружающих в пользу для себя, но это же нормально. Извлекать пользу из всего, что ты делаешь, потому что никто не хочет даром работать. Вот, поэтому вот такое состояние души. Но еще эта карта говорит о том, что пара все-таки у вас, она уже есть. Она нарисовалась где-то там на тонком плане, потому что выпал и король бубновый, и королева бубновая. То есть это пара. Тем более стабильная, такая, которая будет романтичная, отношения, которые будут развиваться медленно, но уверенно, долго. Это будет польза для души и для тела. То есть это все есть в вашей жизни, но и есть самообман. То есть где-то, в какой-то части вы себя обманываете. Вы думаете, что вот он выздоровеет, вот он обо мне вспомнит, вот он... А он уже все отрезал и забыл, выкинул. Вот, он отрезал, забыл, сгорел сарай. Видите, сгорела хата, сгорел и сарай. Все. Понимаете? У него, может быть, даже и вот, и другие увлечения появились. А может быть, просто это сотрудница по работе. Ну, а для некоторых это колдунья какая-то. А для некоторых это профессионал хороший. То есть, ну, скорее всего, что у вас может нарисоваться соперница. Или вам нужно стать вот такой женщиной, если вы женщина, которая полна энергии, привлекательности, выглядит лучше всех. Все может и сама выбирает себе жизненную дорогу. Вот тогда у вас все в жизни будет хорошо. Итак, вот такая была сигнификация. И мы переходим к раскладу. А сегодня мы будем смотреть на его, на того человека, которого вы загадали, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Ну, интересненько. Пока еще, значит, ниточка, вот так, привязочка у вас еще осталась. Раз вы смотрите, значит, вам еще болит. Когда не болит, перестаем смотреть. Выключаем видео, и вы понимаете, что уже это у вас все прошло. Так, стучит ему, гремит. Ему дверь открывает. Ему на порог вступает. Что его побеспокоит и что его успокоит. Ну и совет возьмем для вас, для человека, который смотрит. Начинаем смотреть. Ух ты. Ну, у человека хорошие перспективы.
Он занят каким-то ручным трудом. Он, возможно, сдает экзамен, получает какие-то документы, получает новые знания, поднимается на следующую ступень своего социального развития. У него новые знакомые появились, более высокого социального, так сказать, статуса. Человек полон творческих идей, он зарабатывает деньги, пусть пока еще не очень большие, но он работает. Он находится в прекрасном месте, он зодчий, строитель, он проходит, возможно, какое-то посвящение, возможно, он участвует в каком-то коллективе рабочем. То есть человек, несмотря на то, что вышел родом, как говорится, из народа, но он уже освоился в новом деле. У него хорошие перспективы. Он хороший бизнесмен, он может заработать большие деньги. Он может обеспечить себе и окружающим стабильность, изобилие, достаток. Да, он немножко прагматичен, возможно, он экономен, возможно, он очень романтичен, и он очень хочет плотских наслаждений, потому что без этого никак. Вот она карта желания, когда человек очень хочет начать действовать в каком-то направлении. Будь это работа или личная жизнь, но у человека появится возможность, энергия не только думать, но и делать. То есть здесь все карты вышли деловые. То есть человек настроен на работу, и он будет добиваться своей мечты, поставленной перед собой цели. Что же этому человеку гремит? Ну, подсвечиваем, так сказать, области жизни, на которые нужно обратить внимание. Ну, а гремит такое. Если человек заработает какие-то деньги, а ему выпадает очень большое изобилие, то есть и помощь рода, и какие-то большие поступления денег, до такой степени это огромные деньги, что человек будет чувствовать себя в эйфории. Видите, эйфория. То есть они немножечко выбьют его из седла, эти деньги. Настолько будет большое количество денег. И он будет обманывать себя. То есть в такой ситуации человек может запить, понимаете, потому что начать бездельничать, потому что он может себе позволить все. Вот он в райском саду, у него вон непонятная экзотическая птица, он себе одеждочку какую-то симпатичную, понимаете, приобрел. И он, понимаете, вот в расслабленном состоянии, посмотрите, какие большие рукава, которые говорят о том, что у него очень большие возможности, видите? Очень. Он и туда руку повернет, ему удобно, и туда руку повернет, и вот. Но смотрите, могут быть и большие последствия. Хвост – это последствия. То есть последствия этого пребывания в роскоши. Понимаете? То есть огромное испытание ему сейчас идет в жизнь. Испытание деньгами. Очередной жизненный урок. То есть человеку нужно научиться брать один шанс, и добиваться дальше. Потому что если человек застрянет в этом болоте, я не побоюсь этого сказать, потому что это как болото. Вокруг деньги. Все можно достичь, всего можно достичь. То есть можно покупать и покупать и покупать, ходить в магазин, все новое покупать и дома складывать, и будет горы, будут этих всяких вещей, которые уже не представляют интерес. Интересен процесс покупки, но это до бесконечности, видите? А потом вот 7 пар кроссовок, какие надевать. Выбор есть, видите? Но это же и самообман. Далее посмотрим далее. Но все равно эта карта очень хорошая. Но она говорит, что человек может в одиночестве вот в это время оказаться, когда он достигнет таких больших материальных успехов. Хотя семья вот она рядом.
его род, его семья, он поделится со своей семьей, со своим родом. Ну, скорее всего, что семья тоже изобильная будет в это время его. То есть они будут гармоничны. Что же этому человеку дверь открывает? А дверь открывает вот незамужняя женщина какая-то. Незамужняя женщина, бездетная, женщина, которая обеспеченная. Она ухоженная, она в порядке, она имеет свой бизнес, она имеет представление о семейной верности. И, возможно, ему дверь открывает поездка к этой женщине, даже если она находится за границей. Но поездка эта его как-то печалит. То есть, возможно, он хотел бы к этой женщине попасть, но, скорее всего, она за границей. И вот он этого сделать почему-то не может. Потому что очень хочется ему наполниться любовью. Но вот если дверь открывается, значит, она открывается. Услышьте меня. У этого человека появляется возможность осуществить поездку к тому человеку, о котором он печалится. Поездка. Вот она. К человеку, о котором он печалится. К человеку, который ему нужен. Пойдем дальше. Дальше мы смотрим, что этому человеку на порог ступает. Но если дверь открыта, значит, на порог ступает известие. Известие приходит о том, что ему нужно снимать барьеры, и что уже происходит какой-то суд, карта суда. Но здесь это карта страшного суда, но в жизни она может проиграться как суд настоящий. То есть известие о том, что нужно выходить из заточения, и вот суд. Что же будет дальше? А дальше будет свобода у него. То есть судебное решение даст ему свободу выбора и обнуления в жизни. Трансформацию, то есть человек перестроится, и любовь. Благодаря этому решению суда, посмотрите, что будет. Если это действительно будет решение суда в жизни у кого-то из вас, вот. Ну или это суд Божий. Благодаря этому вы получите свободу передвижения, потому что конь, видите, свобода передвижения и возможность наполниться новыми чувствами, испытать новые эмоции, помощь высших сил, шанс заработать деньги, получить любовь, испытать все вот возможные эмоции, все возможные разными видами и органами чувств. Понимаете, и зрением, и нюхом, и, так сказать, обонянием. Вот, и слухом, и на ощупь, и вот все, пожалуйста, будете пробовать. Возможность такая, шанс есть. Так. Прекрасно. За этой дверью будет у вас прекрасно. На порог вам хорошая новость, я так считаю, на порог ступает. Что вас может побеспокоить в этом ближайшем будущем? Ну, справедливость, фортуна. То есть, сколько потопаешь, столько и полопаешь, во-первых. Что заработаете, на то и будете жить. А во-вторых, будете получать по делам своим. То есть, дело из прошлого. Дело касается каких-то, видите, какого-то мужчины. Это может быть мужчина, вы, или это может быть сын. То есть сын будет с вами поступать по справедливости, если он у вас есть. Вот. И он очень могущественный, он может многое изменить в вашей жизни. И это человек справедливый. То есть в ваших отношениях с ребенком, в ваших отношениях с вашим прошлым, если вы будете разбираться. Ребенок вас любил, любит и по справедливости будет к вам относиться далее. Если вы будете к нему относиться по-хорошему, и он будет к вам относиться так же. Также эта карта деловая. Она помогает вам лично взять вот все в свои руки, так сказать, и решить любое свое дело.
любое задуманное дело, самая сильная карта в колоде, молодая энергия, которая к вам приходит. Понимаете, вот, все можете сделать, совершить, все, о чем мечтали еще в прошлом. Но это вас может побеспокоить. То есть вы подумаете, а почему я это еще не сделал? А вот это я хотел, а еще не сделал, а вот наступил подходящий момент. Когда я могу это сделать, я это заслуживаю. И это все по справедливости. И что же у нас дальше? А что же вас успокоит? Значит, справедливость, суд вот этот, справедливость, вы будете переживать. А что же? Что случится? Что будет? Будет все по справедливости. И что же вас успокоит? Ну, вы переживете, конечно, стресс и состояние выбора. И вас успокоит, как ни странно, должно было бы наоборот выпасть, но вот выпало так, как выпало. Вы сможете гармонизировать свое состояние, убрать эмоции по этому поводу, потому что эмоций будет море, вы видите, море эмоций. Вы на что-то закрываете глаза, вы чего-то не видите. Вы не видите две идеи, которые могут изменить вашу жизнь. А вот они опять. Два шанса. У вас еще есть два шанса изменить свою жизнь. Да, возможно, пока что у вас состояние неустойчивое, материальное состояние. Все в жизни меняется, но амбиции у вас до неба. Вы хотите все поменять, и вы действительно достигнете своего. Вот, потому что было вот 2 пентакля, стало 5. Но и 5 вам мало. Вам и 5 не надо. Вы на них даже не смотрите. Вы не обращаете внимания почему-то в сторону денег. Вы не обращаете внимания на партнера. Вы как будто бы вот рядом он как будто бы и есть, а как будто бы его и нет. Где бы вы его не встретили? На улице. Вы не обращаете на него внимания. Вы не пытаетесь с ними даже вот не посмотреть его сторону, ни слова ему ласковое сказать. То есть состояние вот этого кризиса, хоть оно и будет у вас, но оно вас успокоит. Успокоите вы сами себя, вот. Возьмете себя в руки и успокоите. Вот. То есть этот мужчина после судов этих всех будет успокаивать себя. Да, возможно, вот с деньгами будут проблемы, потому что суды это дело, как говорится, за которое нужно заплатить будет. Но придет понимание жизни. Но нужно будет, как говорится, открывать глаза, вливаться в это новые обстоятельства, которые могут открыться после. Ну, давайте посмотрим теперь совет вам. А совет такой. Не нужно разочаровываться, чтобы потом не пришлось очаровываться. Посмотрите, 3 неиспитых кубка, то есть возможности изменить вашу жизнь у вас есть. 3 человека, которые мечтают о вас, но вам уже все надоело. Это вы не смотрите на них, вы не смотрите на 4-го даже. Вот. На 3 посмотрели, на 4-го не хотите смотреть, а надо. Это вы на себя взяли столько много обязанностей, что вам и голову поднять некак. Вам нужно разгрузиться для того, чтобы увидеть, насколько прекрасный мир вокруг. И следующая карта, которая действительно показывает пытливого молодого человека, мудрого, умного, так сказать, который изучает окружающий мир, который благодаря этому пытается извлечь выгоду для себя. То есть наблюдайте за птицами, за небом, за облаками, за собой. Энергия, видите, красные сапожки для того, чтобы двигаться, есть у вас. Есть у вас энергия, поэтому будьте вот таким настырным, молодым человеком, который везде сует свой нос. Разгрузитесь и замечайте свои шансы. Это гордыня, когда человек не хочет кого-то замечать. Это гордыня, от которой нужно избавляться. Ну, вот такой у нас получился расклад. Я думаю, очень даже хороший. Замечательный расклад, хорошие советы. Благодарю вас за внимание. Подписывайтесь на канал. Если вас интересует какая-то тема, пишите в комментариях, о чем бы вы хотели, чтобы был следующий расклад. Я постараюсь снять расклад на интересующую вас
тему. А на этом все. Я говорю вам до свидания. Желаю вам добра и процветания. До новых встреч.